Запорожская таможня подвела итоги работы за пять месяцев. Главный показатель обеспечили поступление в госбюджет более чем на миллиард гривень. Это рекорд по налогам и сборам за последние три года. Подробности в нашем сюжете. За пять месяцев оформили 4 миллиона тонн грузов, пропустили порядка 60 тысяч транспортных средств. Главное здесь – экспортные отправки продукции крупных промышленных предприятий и импорт сырья, материалов и комплектующих. «Запорожская таможня на сегодняшний день у нас является экспортно направленной. Соотношение экспортно-импортных операций, соответственно, составляет примерно 68 – это экспортные процентов операций и 30 – импортные». Запорожская таможня – это прежде всего внутренняя таможня. Через аэропорт и морской порт Бердянска за пять месяцев прошли менее 20 тысяч граждан. Коммерческих грузов в личном порядке никто не перевозил. Преобладают личные вещи при переезде на постоянное место жительства. А в аэропорту это в основном опять таки, опять такие же личные вещи, которые граждане берут с собой при перелетах в места отдыха. Тем не менее, таможня на месте не стоит, идут в ногу со временем. Активно внедряют электронное декларирование. Этой услугой уже воспользовались автомобили «Строительный завод» и «Днепроспецсталь». Дальнейшая перспектива – полностью виртуальное оформление. А с принятием нового таможенного кодекса рассчитывают выйти на качественно новый уровень.